В библиотеке не бывает тишины. Мы приняты ступать там тихо-тихо, хоть шепотом там говорить должны. Мол, суеты и слов не терпит книга. В библиотеке не бывает тишины. Там мысли и мечтания вереницы. Герои сказок, призраки войны общаются друг с другом на страницах. Добро и зло там вечный бой ведет. Там черно-красный на Стендаль пленяет. Там Маргарита мастера найдет. Мальвина на подмостках выступает. И празднуя сегодня праздник ваш, спасибо скажем мы библиотекам за все открытия, за труд неспешный ваш, за воспитание в человеке человека.